я думаю, ты, наверное, уже сообщишься как-то. Да что ты говоришь? Ну, вообще-то как-то я на время удалилась, и я думала, что ты меня удалишь. Ну, ты же не сказала, что меня поудаляла везде, из друзей, из телефона, я же думала, все уже. Так, а что ты вчера не пришла ко мне через 10 минут? Потому что у меня было долгое собеседование, и потом я вышла с истерикой, и вообще даже не забыла о том, что ты там есть, потому что меня натупили. Понятно, тебя натупили, да. А на день рождения ты опять на своем собеседовании, опять ты работаешь, да? А меня туда поздравила по телефону только. Чего? Я говорю, ты опять на работе своей, на стажировке, да? Меня туда поздравила только по телефону и все? Ну, я зайду тебя еще лично поздравлю. А что лично? У меня все сегодня день рождения, я сегодня пью. Ну, я понимаю. И что? Ну, так и что? Ну, видишь, ты даже ничего не можешь мне серьезно предпринять. Опять инициатор я, и опять инициативу беру я на себя. Ну, до 8 часов я занята. Ну, что я к тебе потом приеду на район, чтобы выпить? Подожди, где ты стажируешься? Ну, ты что-то не знаешь, где? Откуда я знаю? В Приозерном, на Озерке, что ли? На базаре. Алло. На базаре лифчики торгуешь, сдаешь. Ну, короче, начинается базар, ну. Ты такое потеряла, мы сейчас в лесу, сами сделали костер охерены. Буквально за 5 минут я все по красавчику распалила. Сосисочки, картошечка, хлебушек, все дела. Ну да, тут природа, запахи, вся херня, ты как мужик, и все, как баран. Ну вот, ты видишь, опять баран. Ладно, кончим. Я не знаю. Я завтра буду с 4 часов работать. Ну я просто до скольки ты работаешь? С 4 до 10. Ну я поняла, до скольки? До 10. Че тупишь? Ну, я просто завтра работаю до 6, поэтому. У тебя есть еще время. Я подъеду. У тебя еще есть время извиниться на коленях. Понять, что ты все осознала, и без этой конченной усмышки. Походить по коленям и извиниться, ты поняла меня? Потому что нас с тобой ждет серьезный разговор. Завтра все приеду. Ну давай, хорошо, стрелка назначена. Целую тебя, вернусь за уши. Давай, спасибо. Давай, с днем рождения. Спасибо, давай. Давай, пока.